Я выбираю оставаться полностью сосредоточенным на том, чтобы полностью войти в новую землю и очищаться все больше и больше, поскольку навсегда оставляю старую землю позади. Я выбираю не позволять старой земле и всем, кто все еще хочет быть на ней, влиять на меня, тянуть меня вниз или пытаться удержать меня в любой форме или любым способом. Я выбираю свою свободу как душу, ибо я больше не могу быть связан чем-либо или кем-либо. Я вижу и переживаю новую землю в ее изысканной красоте, как поднимается новый Иерусалим, и как она полна новой жизни и новых начинаний. Я приветствую ее и радуюсь. Я благодарен ей за то, что именно в ней моя душа поднимается и стоит во всей полноте истины о том, кто и что я есть на самом деле. Я выбираю жить своей высшей душевной истиной с чистой, безусловной любовью и божественностью, божественного источника, живущего внутри меня. Я выбираю жизнь и жизнь более обильную. Я говорю: да будет так. Джудит Гуссель.